Я не мог уснуть, видя, что ты болен, и засыпал только после того, как ты уснешь. Кто из людей наиболее достоин твоего хорошего отношения и великодушия? Твоя мать, твоя мать, твоя мать, и затем твой отец. Если ты ведешь себя грубо, жестоко, неподобающе по отношению к своим родителям, если ты упрямый, высокомерный, грубый и позволяешь себе сквернословить в общении с ними, не удивляйся, когда завтра твои дети будут вести себя по отношению к тебе точно так же. Вот тогда ты сядешь и задумаешься, и скажешь себе: черт возьми, ведь в точности так я обычно и говорил со своим отцом. И мне бы даже не следовало стоять здесь перед вами и приводить цитаты из Корана и Сунны. Ведь суть в том, что они ваши родители, не говоря уже о том, что об этом сказал Всевышний Аллах, и что сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Вы просто должны любить своих родителей. Безо всякой на то причины, и вам не следует искать оправданий. Никто не должен говорить вам, что Всевышний Аллах приказал любить родителей. Неужели вы настолько глупы, чтобы не заметить, что эти люди заслуживают вашего уважения? Вы пришли в эту дунью только благодаря этим людям. Вы, похоже, забыли о том времени, когда вы были молодыми, когда вы были еще детьми. Каждый раз, когда они брали вас на руки, когда вы плакали, каждый раз, когда они кормили вас, когда вы испытывали голод, каждый раз, когда вы испражнялись. Не должны ли мы напоминать вам о том, что Всевышний Аллах сказал по этому поводу? Неужели у нас с вами не хватает здравого смысла для того, чтобы помнить о том, что нам следует любить этих людей? Тем не менее, некоторые братья и сестры даже не делают дуа за своих родителей, тогда как у нас есть такая возможность. Дорогие братья и сестры, держитесь за своих родителей до тех пор, пока есть возможность, потому что однажды вам придется их хоронить, и вот тогда вы будете сожалеть. Мои родители не мусульмане. В этой аудитории присутствует моя жена, и она... Она знает, как сильно я люблю своих родителей. И как они любят меня. Мой отец каждый день говорит мне о том, как он меня любит. Многие из нас даже как мусульмане не имеют этого. Но если мой отец умрет в таком положении, куда он попадет? Ведь вы можете молиться за своих родителей. Я же не смогу молиться за своего отца, когда он умрет. Такова реальность, братья и сестры. Такова реальность. Не стоит недооценивать то благо, которое даровал нам Всевышний Аллах. Не делайте этого слишком поздно, братья и сестры. Не делайте этого слишком поздно. Сегодня я хотел бы рассказать о человеке, которого я встретил однажды. Он вдохновил меня больше, чем кто бы то ни было. Это не шейх и даже не ученый. Факт в том, что если бы вам случилось спросить у этого человека о том, за каким масхабом он следует, или о каком-либо термине, который широко встречается в Фейсбуке сегодня, он даже не будет представлять, о чем идет речь. Но в то же время это самый вдохновляющий человек из всех, кого я когда-либо встречал. Это моя мама, да смилуется над ней Всевышний Аллах. Очень часто мы заняты поиском образцов для подражания, героев для себя. Мы пытаемся найти их в книгах или, знаете, в образе великих ученых, которые отвлеклись от мирского. И в то же время мы пренебрегаем теми героями, которые живут с нами под одной крышей. Сколько из вас были бы здесь, если бы ваши родители не научили вас словам «Ля иляха илля-Аллах»? Да, конечно, хвала Аллаху. Он наставляет людей и приводит их в ислам. Но в то же самое время, сколько из вас сидят здесь, потому что ваши родители позаботились о вас и обучили вас смыслу слов «Ля иляха илля-Аллах, Мухаммаду Расулуллах». Вот на что мы хотели бы обратить ваше внимание сегодня. Неужели это такое одолжение для некоторых из вас, чтобы вы вернулись к своим родителям, о которых вы позабыли? Есть одно дело, которое процветает сегодня. Это дома престарелых.
Большой бизнес вырос на том, что вы платите просто за то, чтобы отправить ваших родителей подальше. Это звучит странно, но задумайтесь, как много из нас, мусульман, следует именно такой логике. Я не слишком удивлен, когда временами вижу таких людей с короткими штанами, не спадающей бородой и закрытыми лицами, которые порой кажутся вам отвратительными и грубыми, с омерзительным языком, которые порой ругаются и сквернословят даже в адрес своих родителей. Это уже не удивляет, но вы знаете, чертовски хороший учитель и чертовски хороший родитель всегда постарается убедить вас в том, что между вами и ними существует дистанция. Порой в нашей собственной жизни мы замечаем множество вещей, о которых родители говорили нам, но теперь, спустя годы, нам кажется, что мы знаем их и сами. Это именно то, о чем говорил мне мой отец, но я был слишком высокомерен и невоспитанным, чтобы признать это. Так вот, он сказал мне, что однажды я соглашусь с его словами. И именно так и произошло, как говорится, что посеешь, что и пожнешь. На 3 мольбы отвечает Аллах без сомнения, как говорится нам об этом в Сахихе имама Аль-Бухари. На мольбу отца, просящего за своего сына, путника, который молится в дороге, и притесненного. Вот на эти мольбы отвечает Всевышний Аллах. Вот теперь представьте, что ваш отец сердит на вас. А ведь есть такие отцы, которые не молятся за своих сыновей, а возможно проклинают их. Они могут проклинать вас, ругать. И эта дуа, к несчастью, может дойти до Всевышнего Аллаха. Однажды к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, пришел один молодой человек, который пожаловался: «О посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, мой отец берет мои деньги, он постоянно просит у меня деньги». И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ну что ж, позови своего отца». И молодой человек ушел с тем, чтобы позвать своего отца. А в это время к посланнику Аллаха, алейхиссаляту вассалям, спустился ангел Джибриль, алейхиссалям. Он обратился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, с такими словами: «О посланник, когда к тебе придет его отец, спроси его, о чем говорил он в тайне по дороге сюда». Отец бормотал что-то себе под нос так, что сын не мог его услышать. И вот об этом ангел Джабраил, алейхиссалям, и попросил узнать посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И вот когда отец подошел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, спросил его: «Правда ли то, что сказал его сын?» Отец ответил: «О посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, если бы ты каким-то образом узнал, на что потратил я эти деньги, я использовал их на то, чтобы заботиться о его бедной тетушке. У нее нет никого. Где еще я тратил эти деньги? Только в тех местах, где я был должен позаботиться о его семье». И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Послушай, я хочу, чтобы ты ответил мне на один вопрос. Скажи, что ты говорил, пока направлялся ко мне?» Отец взглянул на пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и ответил: «Я сочинил несколько поэтических строк». Тогда посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, попросил прочесть их ему. Отец промолвил: «О сын, я заботился о твоем пропитании, когда ты был маленьким ребенком. Я присматривал за тобой и заботился о тебе, пока ты рос, пока ты не стал юношей. Ты жил на то, что я заработал, и старался ради тебя, и жертвовал собой, своим временем и достатком, для того, чтобы ты был здоров. Всякий раз, когда наступала ночь, и ты себя плохо чувствовал, был болен или просто кашлял, я первым приходил на помощь, заботился о тебе и волновался за тебя всем сердцем, боясь, что какая-нибудь мелочь или легкий ветерок навредит тебе или потревожит тебя. Я не мог уснуть, видя, что ты болен, и засыпал только после того, как ты уснешь». Он также сказал: «Если я видел, что ты болен, чувствовал себя так, как будто я сам был болен, и мои глаза всегда наполнялись слезами, только ты не знал об этом». Затем он сказал: «Когда же ты наконец достиг совершеннолетия, когда ты предвкушал всю жизнь, ожидая, что ты станешь взрослым?» Я имею в виду, это все, чем он занимался, верно? Растил его, ожидая того дня, когда он соберется жениться, дня, когда он получит знания и закончит учебу, дня, когда он наконец встанет на ноги и обретет счастье. И вот тогда наступил тот день, которого я ждал всю свою жизнь с трепетом в сердце. Желая увидеть тебя богатым и счастливым, я получил свою награду. Этой наградой была твоя грубость, невнимательность, грубое обращение, как будто это я в долгу перед тобой, а ты мне ничего не должен. Даже сосед хуже относится к своему соседу, чем ты относился ко мне. А я мечтал о твоем внимании». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, взглянул на отца, а отец посмотрел на него. Борода посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, была пропитана слезами. От этих эмоций посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, попросил подойти к себе молодого человека и сказал ему:
Ты и все, чем ты обладаешь, принадлежит твоему отцу. Это повествование приводится в хадисе от Ибн Маджи и Насаи. Сегодня мы видим детей, которые обращаются в суд с исками против своих родителей, обвиняя их в том, что они забрали их имущество. Аллаху Акбар. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Если один из ваших родителей или оба доживут до старости рядом с вами, не произносите ни звука. فلا تقل لهما أف. Не нужно говорить им «уф». Не произнесите этого звука недовольства по отношению к ним. Не говорите ничего плохого, резкого или оскорбительного в их адрес. Это просто звук, даже не конкретное слово, а всего лишь звук. И не будь резким, не будь грубым с ними. Лучше скажи что-то приятное, уважительное, великодушное. Прежде всего, не проявляй неуважения по отношению к ним. Заметьте, ведь Всевышний Аллах определил для нас границы терпения. Не переходите их. Он говорит нам о том, что необходимо быть почтительными по отношению к своим родителям. И при этом он указывает нам рамки дозволенного. Не переходите их. Не говорите «уф» своим родителям. Не будьте резкими с ними. Не грубите им. Если даже вы ничего не можете сделать для них, ничего не можете им предложить, если вы не можете ничем их обеспечить, чтобы позаботиться о них, чтобы проявить к ним доброту, в крайнем случае постарайтесь сказать им что-то приятное. Просто постарайтесь сказать им что-то хорошее. И опускайте на них крылья своего милосердия. Будьте милостивы к ним, будьте сострадательны, будьте нежны по отношению к ним. Что бы мы ни делали, мы никогда не сможем полностью расплатиться со своими родителями, дорогие братья и сестры. Даже за одно мгновение боли, которое испытывала ваша мать, когда вы были у нее в утробе, вы никогда не сможете расплатиться с ней. Всевышний Аллах напоминает нам о том, чтобы мы делали дуа за родителей. О Аллах, помилуй их. Ведь они были милостивы ко мне, когда я был маленьким. И снова Всевышний Аллах убеждает нас в этом аяте в том, что мы не можем оплатить нашим родителям, поскольку мы просим Всевышнего Аллаха о том, чтобы Он оказал милость нашим родителям так же, как они были милостивы к нам. Мы же не просим Всевышнего Аллаха: «О Аллах, позволь нам быть милостивыми к родителям так же, как они были милостивы к нам». Мы говорим: «О Аллах, только Ты можешь оказать милость моим родителям. Только Ты можешь показать им, только Ты можешь относиться к ним так, как они этого заслуживают. Потому что все, что я могу сделать, это лишь делать дуа». А теперь скажите мне, разве так мы говорим со своими родителями? Нет, зато мы обладаем высокомерием. Многим ли вы и я помогали своим родителям? Спросите самих себя, как часто звонит ваш телефон? Вы ясно видите, на другом конце мама или папа, но вы ставите на беззвучный режим и кладете телефон в задний карман, как будто вы не видите звонка. Как часто вы испытывали стеснение, прогуливаясь с ними, боясь встретить знакомого? Вы думали, вот сейчас он увидит меня и подумает: «О Господи, неужели это твой отец?» Или «О Господи, неужели это твоя мама?» Я спрашиваю вас, сколько раз вы отказывались нести пакеты с покупками, а вместо этого шли позади отца или матери, пританцовывая, позволяя нести эти сумки? Как часто вы возвращались домой посреди ночи, не слушая своих родителей, хотя они ясно говорили вам: «Сын мой, не делай этого! О, моя любимая дочь, не делай так!» Разве вы не пытались пройти у них за спиной и все-таки сделать это? Как часто у вас случались ссоры с родителями? Они отчитывали вас, а вы втягивали плечи, а потом вы уходили и хлопали дверью, представляя себя кем-то очень значительным, забывая о том, что вы грешите перед всевидящим Творцом. Как много раз мы делали это, и как долго еще будем продолжать это делать, забыв о том, что Всевышний Аллах сделал для нас запретным такое поведение. Я спрашиваю вас, сколько раз в своей жизни вы проявляли неуважение к своей матери? Вы знаете, люди пытаются оправдать себя тем, что мать притесняла их, что она не понимала их или не знала. Но скажите, когда вы стали такими умниками? Когда вы стали такими смышленными, что стали понимать больше, чем ваши родители? По воле Аллаха эти люди прожили на 20-30 лет больше, чем ты. А ты, которому 10, 15 или 20 лет, говоришь мне, что знаешь больше. Ты всего лишь дитя в пеленках, и неважно, сколько лет тебе.
Потому что ты — любовь своих родителей. И как смеем мы поступать так по отношению к ним? Я спрашиваю вас, неужели они заслуживают этого? Аллахе, вам не запрещено мечтать. Имейте мечту, которую вы хотите осуществить, но удостоверьтесь в том, что вы исполнили свой долг перед родителями. Для начала ответьте себе, помогли ли вы этим своим родителям? Ведь только помогая своим родителям, вы будете способны осуществить свою мечту. Клянусь Аллахом, это единственный путь, следуя по которому вы достигнете своей цели. Другого пути нет. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, потерял мать в возрасте 6 лет. 50 years later, Мать пророка, алейхиссалату вассалям, умерла по дороге из Медины в Мекку, в месте под названием Аль-Абуа. Когда через 50 лет, даже более 50 лет спустя, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, возвращался из Медины в Мекку, он повелел всем, кто был с ним, всему каравану и армии остановиться в этом месте. И некоторые сахабы, которые были близки к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, последовали за ним. Он пошел и сел у могилы. Он сидел там какое-то время, а потом он начал плакать. Он плакал так сильно, что все его тело содрогалось. Сподвижники, которые были рядом с ним, знаете, когда вы видите, как близкий вам человек испытывает боль, это вызывает боль и у вас. Так вот, они не понимали, что происходит, почему плачет посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям. Но некоторые из подвижников также начали плакать, глядя на то, как сильно плачет посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям. Умар, да будет доволен им Аллах, наконец подошел к посланнику Аллаха, алейхиссалату вассалям, крепко обнял его и стал говорить: все в порядке, все в порядке. Он стал успокаивать посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, до тех пор, пока он не пришел в себя. И потом они спросили: что заставило тебя так плакать, о посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям? И он ответил: это могила моей матери. И когда я прихожу сюда и посещаю это место, я вспоминаю о своей матери. И я скучаю по своей матери. Вот почему я плакал. Ему, саллаллаху алейхи вассалям, было всего 6 лет. Много ли времени он провел со своей матерью? Прошло 50 лет. К тому моменту он уже был дедушкой. Он был посланником Аллаха, алейхиссалату вассалям. Но он скучал по своей матери и плакал о ней. Вот в чем смысл. До того, как вы начнете жаловаться на родителей, до того, как вы будете неблагодарны им, задумайтесь о том, какое это счастье иметь родителей. Пойдите и спросите об этом у тех, у кого нет родителей. Что они готовы отдать взамен на то, чтобы побыть хоть одно мгновение со своими родителями? Почему родители имеют особое значение? Знаете, я скажу вам почему. Потому что Всевышний Аллах создал родителей с природным инстинктом, который предопределил их любовь к детям. Они готовы поставить на кон свою жизнь ради детей. Они пожертвуют всем ради своих детей. Даже если они сердятся на своих детей, если они получают или наказывают их, то это только из-за их сильной любви к детям, только потому что они не хотят, чтобы их дети оступились. Особенно мать. Особенно мать. Особенно мать. И затем отец. Мать и отец готовы отдать все, что у них есть, своим детям. Ваша мать носила вас полных 9 месяцев, а вы продолжали расти, и ей не становилось легче, не правда ли? Чем больше и тяжелее вы становились, тем больше усиливались боли в ее спине и почках. Затем начинают проявляться побочные эффекты, повышенный уровень холестерина, диабет, происходят изменения в ее теле, и она уже не сможет быть такой, как прежде. И все это из-за вас. А мы забываем об этом. Но даже при этом Всевышний Аллах дает ей силу. А теперь вернемся к суре номер 17, о которой мы говорили выше, к известному аяту, посвященному тому, что мы не должны даже говорить «уф» в адрес своих родителей. Что интересно, большая мудрость заключается в том, чтобы вы задумались об этом. Заметьте и обратите внимание на язык этого аята. Когда оба они достигнут глубокой старости, здесь говорится о старых родителях, о пожилых людях, о стариках. Здесь не говорится об активных, умных, работающих родителях с ясным умом. Речь идет о том моменте, когда ваши родители станут очень старыми и немощными. Здесь говорится о старости, когда тело начинает подводить человека. Они не могут позаботиться о себе, не могут самостоятельно подняться. Они не могут сами ходить и даже сходить в уборную. Это вещи, о которых никто, или по крайней мере большинство из вас даже никогда не задумывались. Они в буквальном смысле становятся похожи на детей, за исключением того, что сейчас им намного сложнее, ведь они не дети. Но в эмоциональном плане они ничем не отличаются от детей. Склонные к истерике и расстройству, раздражительные, нуждающиеся и требовательные. Они выживают из ума, а в эмоциональном плане они дети. Физически они словно разваливаются.
Вот о какой ситуации говорит Всевышний Аллах. А теперь сложите все это воедино и поймите, Всевышний Аллах говорит нам, что даже в такой ситуации вы не смеете терять терпение в общении с родителями. Разве смеете вы проявлять неуважение по отношению к родителям? Представьте себе молодого человека, образованного и довольно взрослого, как правило, уже зрелого, и у него есть очень старый, немощный отец. И вот отец начинает задавать сыну вопросы. Он спрашивает: «Сын, который час?» Сын отвечает: «Папа, сейчас 9». Немного погодя, не проходит и полминуты или всего минуту спустя снова слышится: «Сын, который час?» 9:01, отвечает он. Проходит еще от 30 секунд до минуты. «Сын, который час?» Ты как будто всерьез, брат. Скажи, ты разыгрываешь меня? Ты сам-то как думаешь, сколько времени сейчас? 9:02. Сколько раз еще ты собираешься задавать мне один и тот же вопрос? Я и без того занят, я пытаюсь заняться делом. Я пишу в Твиттер, а ты испортил мой хэштаг. Так ты это всерьез, брат? Ну, давай. И тут отец говорит своему сыну: «На самом деле, я точно знал, сколько времени. Просто мне было интересно, сколько времени пройдет и сколько раз я задам тебе этот вопрос, прежде чем ты потеряешь терпение. Ведь я помню время, когда ты был маленьким ребенком и задавал мне тот же самый вопрос 60 раз за 60 минут. Каждую минуту, каждые 60 секунд. Папа, сколько времени? Папа, сколько времени? Абу, который час?» И каждый раз я не просто отвечал тебе, я исполнял целую песню и танец. 9:04, Все это я делал ради тебя. И вот теперь я спросил у тебя всего трижды, и ты уже совершенно лишился спокойствия. Я просто проверяю. Хорошо, возвращайся к своей переписке. Я знаю, что бы мы ни делали, что бы я ни делал, мы никоим образом не сможем расплатиться со своими родителями за то, что они сделали для нас. Когда наступят тяжелые времена, вас оставят все, за исключением ваших родителей. Спросите тех, кто потерял своих родителей, какое горе они испытывают с тех пор, как их родители покинули этот мир. Даже если бы они сделали все, что в их силах, они не смогут избавиться от этой скорби. Спросите любого, кто потерял одного или обоих родителей, или наших любимых новообращенных, чьи родители не мусульмане. После того, как они покинули этот мир, они скажут: «Мы даже не можем делать дуа за своих родителей». Как насчет них? Всем нам предстоит хоронить своих родителей, либо им придется хоронить нас. Одно из двух определенно случится. Но не ждите, пока станет слишком поздно. Мы не можем знать, когда потеряем своих родителей. Мы не можем знать, когда Всевышний Аллах заберет их от нас. Не будет никакого предупреждения за пару минут о том, что наши родители готовы отойти в мир иной. Поэтому воспользуйтесь моментом, начните слушаться их сейчас. Спросите наших дорогих братьев и сестер, спросите тех, кто вернулся в ислам. Вот один из братьев, сидящих сейчас здесь, который вернулся в ислам в возрасте 16 лет. Его родители, они выгнали его из дома. Его горе в том, что его родители сами не мусульмане. И он продолжает делать дуа за них. И он продолжает говорить с ними в самой лучшей манере. Подумайте о таких братьях и сестрах. А ведь некоторые из наших братьев и сестер не могут даже делать дуа за своих родителей. А мы имеем такую возможность, дорогие братья и сестры. Держитесь за своих родителей так долго, как это возможно. Ведь однажды вам придется хоронить их, и однажды вы будете сожалеть. Дорогие братья и сестры, я закончил. Хадис пророка, алейхиссалату вассалям, который приводится в сборнике Бухари, гласит: ваши родители – это ваш рай или ваш ад. Послушание и покорность родителям – это выражение послушания и покорности Всевышнему Аллаху. Благодаря им ты войдешь либо в райские сады, либо в ад. Да сделает Аллах его запретным для нас. Я надеюсь, что этот урок станет сигналом к пробуждению для каждого из нас без исключения. Пойдите, братья и сестры, и сегодня вечером возобновите ваши заветы с Аллахом, а затем возобновите отношения со своими родителями. Опуститесь и поцелуйте их ноги, в буквальном смысле поцелуйте их ноги. И скажите им: мама и папа, простите меня за каждый момент, когда я был невнимателен по отношению к вам. Я стремлюсь к раю, и вы – моя дверь к нему. И раскайтесь перед Всевышним Аллахом. Да сделает Всевышний Аллах вас из преуспевших.
أبوينا سببا لدخولنا الجنة. Я обратился ко Всевышнему Аллаху с просьбой о том, чтобы Он простил нам наши грехи и сделал наших родителей одной из причин нашего попадания в рай. Я также попросил Всевышнего Аллаха сделать нас самих хорошими родителями и дал нам праведное потомство, которое станет утешением для наших глаз. Кроме того, я попросил Всевышнего Аллаха объединить эту умму и вернул нам прежнюю славу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله.